Ну и спрашивают, куда я деваю корм, не корм, а, ну да, можно сказать и корм, кишки и кровь от забоя птицы. Ну, отдаю курям. Едят с аппетитом. Значит, это мы сейчас посмотрим, что они с кишками делают, то есть с кровью делают, а с кишками сейчас еще раз вам покажу, другое уже видео будет, ну, на этом же видео. Значит, расход на 35 курей, сейчас вот несущих этих красных, они поедают аналогично от 35 курей забоя кишок и крови. Кроме этого еще даю им литровую банку дробленой пшеницы и измельченный ракушняк. Ну и в принципе все, выход получается 35 курей дают в среднем 20 яичек. Особо не заморачиваюсь, живые, не умирают. Остальное доедают с под кожи, с подножного корма, трава, земля и так дальше. А сейчас посмотрим, что они делают с кишками. Ну и аналогично с кишками. Это так называемый рабочий стол. Ставим сверху решетку, чтобы они могли вытягивать и рвать на кусочки. Ну и едят с аппетитом.